При выборе сплит-системы бренда Zanussi, бренда А-класса с мировым уровнем известности, сделанного по европейскому стандарту, конечно же, зачастую потребитель выбирает именно самую доступную цену, и в этом случае серия Paradiso будет как нельзя кстати, потому что эта серия сделана максимально качественно и при этом очень доступна по цене. В базовой комплектации есть антибактериальный фильтр, класс энергоэффективности у данной сплит-системы класс А, то есть очень экономично в процессе эксплуатации по энергопотреблению, что может снизить расходы потребителя на оплату электроэнергии. Также возможность управления и горизонтальными, и вертикальными жалюзи с пульта дистанционного управления. Удобная функция Follow Me, когда в пульте дистанционного управления установлен дополнительный датчик температуры воздуха,